Добрый день, зритель нашего канала. Сегодня у нас Elantra, гамовский мотор V4FC, маленечко дизель, как вы слышите. Ну и самое главное, это расход масла. За 1500, пока подоехала машина, съела 2 литра масла. Расход довольно-таки приличный. История у этой машины, скажем так, плачевная. Год назад проскочила цепь, разобрали, заменили клапана. Там как-то наростили, что-то говорят, какие-то клапана, короче, были как-то наварили, там что-то с ними сделали. В общем-то, понимаю, там мы делали деловку головкой, поставили основу клапана, я так понимаю, фаски там никто не снимал. Просто притерли, ничего не шарошили и так и отправили. И самое это главное, оставили старую цепь. Когда вот проскочила она каким-то образом, я не знаю, почему так получилось у них, но оставили старую цепь, мастер сказал, что все нормально. Через там какой-то промежуток времени, опять небольшой, и еще раз проскочила цепь, но вот как раз уже заменили цепь. Поэтому еще раз, говорю, загоняйте свои автомобили только в проверенное СТО. Не надо всем подряд это делать, загонять, потому что могут наделать таких дел не очень хороших, скажем так. И с тех пор начал мотор жрать просто масло, прямо жрать его. Поскольку он изжирал масло, клиент решил удалить катализатор, терять его все равно нечего. И ни хуже, ни лучше от этого не стало. Как он жрал, так он дальше жрет масло. Ремень новый стоит. Поэтому сейчас будем разбирать. Ну и слышите, да, опять подпискивает сцепление. Ну и, скажем так, скорее всего, комплект сцепления там хана, потому что чуть-чуть при опускании сцепления машина уже дергает вперед. То есть хана подходит к всему этому делу. Сейчас будем разбирать и попутно все это дело показывать вам. Пробег на автомобиле в районе 190 тысяч. Он оригинальный, клиент в этом уверен, потому что, как я понимаю, брали его знакомых. Не мотано ничего. 190 тысяч пробега оригинального. Масло меняли вовремя, еще раз хочу сказать. Изначально лили модул Супер 530. Последний крайний раз залили в Матюль. Так, приступаем к разборке и попутно показываем все вам. Так, ну что, поснимали все навесное. Что мы тут видим по итогу? Первое, что бросилось в глаза, это болты, на которые была привернута крышка, перепутанные с болтами от катушек. То есть с шайбами стояли болты на крышке, а без шайб стояли на катушках. Еще когда катушки отворачивали, думаю, странно, обычно эти годов стоят с шайбами болты. А здесь стояли без шайб, они просто-напросто их перепутали. Второе, вот это вот герметик, который летит туда прямиком. То же самое и здесь, все смазано. Печально, конечно, когда вот так вот делают автомобили, просто печально. Далее натяжитель, как вы видите, вышел довольно-таки прилично, но при этом башмаки стоят оригинальные, видно клеймо. Натяжитель вроде тоже, судя по отливке, сейчас снимем, посмотрим, что с той стороны. А сама цепь не оригинал, нету ни одного клейма на ней, ни на одном зубу. То есть вот это вот стоит херня полная. То есть цепочка будет стоять новая, однозначно оригинальная, потому что, дабы избежать еще одного просолка цепи, скажем так, нежелательно все это дело. Так, в принципе, пока так. Сейчас дальше разбираем, снимаем цепь, снимаем распредвалы, достаем ГБЦ. На первый взгляд, конечно, все печально сделали. Я так понимаю, с головкой то же самое, там, с клапанами и тому подобное. Так, продолжаем работу. Так, ну что, сняли головку, и что мы тут видим? Естественно, ухона нигде нет, вообще ни в одном цилиндре. Естественно, болтаются. Сейчас просто антифриз налился, а так бы стучало, дай боже. Это полбеды. Вторая беда, кто сюда залез своими руками, конечно, корявыми, это печально. Потом покажем вам все это дело на столе. Сразу-то не обратили внимания, но когда начали отворачивать распредвалы, посмотрели, естественно, смотрим метки. Они были помечены, то есть 1, 2, 3, 4, 5, 6, кто-то там для себя пометил их, но они перепутали, с какой стороны метили. То есть выпускные поставили на впуск, а со впуска на выпуск, мало того, так еще и перепутали направление, на другую сторону поставили. Все распредвалы поело. Это просто беда. Просто беда. Зачем лезть в мотор, если как бы даже малейшего представления нет, что-то как. Зачем было метить, когда там есть заводские метки, А1, А2, там Е1, Е2. Для чего это было? Ладно, пометили, так вы поставьте, как ставили. Нет, надо было еще и перепутать. Печально. Печальные люди лезут в моторы. Вообще ремонтом автомобилей занимаются очень много печальных людей. Это, конечно, прям прискорбно. Ладно, головку покажем на столе уже сейчас, когда это все дело сложим. Сейчас достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал, чувствую, там тоже будет все неутешительно. После такого, я думаю, там будет все неутешительно. Сколько там грязи полетело в насос этого
сколько стружки с распредвалов туда полетело, с поршней, герметика с передней крышки и тому подобное. Продолжаем разборку. Так, ну что, разобрали полностью мотор. Что имеем по итогу? По итогу имеем полный швах. По-другому это не назвать. Коленвал. Видите, да? Что тут происходит? Он вообще весь съеденный. Особенно вот 4-я коренная, да и 5-я. 5-я еще хуже. Это прям вообще беда. Вот так вот вкладыши выглядят коренные. Вот так вот выглядят поршня, сношены, стасканы в ноль. Вот так выглядят вкладыши шатунные. Как она доехала до сюда? Чудо из чудес. Все. Просто все. Далее смотрим на распредвалы. То же самое. Вот так вот были помечены бугеля на распредвалах. Но если можете заметить, здесь написано Е1. Прошу заметить, это впуск, а стоит выпускной. Вот так вот вот. Это уже я перевернул направление. То есть они стояли в ту сторону, смотрели все. Как это люди собирали, я не пойму вообще. Все стоят Е на впуске, а Ай на выпуске. И в противоположную сторону, то есть развернуты были. Ну, печально. И зачем-то поменяли одну шестеренку на распредвале. То есть одна старая стоит, а одна новая. По выработке я бы не сказал, что большая есть, но она небольшая. Еще будет и будет ездить. Самое главное, это, конечно, у нас коленвал, шлифовка, головка. Вот с ней вопрос будет сейчас. Мастер наш, что по головкам занимается, ну, смотрите, все съедено, вообще все. Просто подъедено конкретно. Возможно будет это сделать, невозможно. Это будем мы смотреть. То есть как-то так. Ну, в общем, основной вопрос у нас понятно с коленвалом. Шлифовка 0,25. Блок либо гильзовка, либо росточка 0,5. Видно будет сейчас по цене это все дело прикинем. Цилиндры я вам показывал. Ну, Honda вообще все съедено. Съедено в ноль. Только вот на нерабочей поверхности вот осталось видно, да, хон есть. А где рабочие поверхности хона вообще нет. Выработка прямо огроменная. Даже пальцем это все чувствуется. И самое большое это голова. Что с ней? Распредвал и головка. Самая беда, скажем так, с ними. Так, ну, в принципе, пока на этом все. Это моторный, поедет, сейчас разбираться будет нашим мастером по головкам. Это все, естественно, уже понятно. И разберем масляный насос, посмотрим, что с ним по корзине, по сцеплению, почему так сразу ехало. Диск стоит новый, а корзина съедена в ноль и стоит еще оригинал. То есть, мне кажется, даже вообще завод. Просто завод. Просто поменяли диски и отправили человека. Ну, беда. Просто беда с этими ремонтниками. Еще раз говорю, загоняйте только в проверенные места. Швах полный. Вот просто убили мотор, скажем так. Я считаю, что это убили те люди, которые вот занимались данным ремонтом автомобиля. Если бы все поставили нормально, было бы все хорошо. Ну, нет, вот так надо было собрать на свою голову. Так, ну, пока на этом заканчиваем видео. Снова здравствуйте, пришло время у нас собирать Элантру. Все подготовлено, блок собран уже с моторного, привезли в цеха. Так, что здесь имели по итогу? По итогу мы имели все 4 шатуна менять. Все 4 шатуна старых вытянуты, то есть в районе 8 соток. Это прям катастрофически много. Такое ощущение, что мотор все-таки разбирался, с ним что-то там делали. Так как проблема не только в шатунах, болты вытянуты на шатунах, и болты на бугелях то же самое вытянуты. То есть давно такого не встречали, все болты вытянуты. То есть резьба стоит здесь, а маленечко подальше все не совпадает. То есть сам болт он вытянутый, перетянут. Даже так видно, что он перетянут. Естественно, все болты бугельные новые стоят. Шатуны бэушные, но без разбега, то есть не вытянуты. Вот с этими шатунами мотор бы долго не проходил. То есть потеря давления была бы, естественно, провернула бы вкладыши. Поэтому вот это все дело на выкидыш. Далее потом еще, когда будем головку ставить, покажем, что там происходило. Тоже полный швах. Людям, кто делал этот мотор, надо сказать большое спасибо. Угробили все, что могли в данном автомобиле. Так, далее. Ну, сейчас, в принципе, осталось поставить полуподдон у нас. Поддон и устанавливать это дело все на автомобиль. Здесь зазор
4 до 5 соток между поршнем и гильзой. В кольцах 2,5 десятки. Везде масло съемные, компрессионные, абсолютно все 2,5 десятки. Так, ну больше по блоку сказать нечего. Здесь, естественно, форсунки мы не ставим. Хотя также места есть. То есть, ну, кто-то ставит, кто-то нет. Мы не ставим. Мы, в принципе, не советуем форсунки, так как они здесь не нужны на этих моторах. Это обычный МПА, не GDI. Далее, что еще будет здесь меняться? Сейчас будет меняться диск сцепления. Корзина, вернее, корзина, да. Я уже подзабыл маленечко корзина. Потому что такое ощущение, что диск уже менялся, а корзина нет. То есть едина была в усмерть. Все это дело будем менять. Ну, так, в принципе, все. Дособируем и ставим на автомобиль. Так, ну что, блок у нас установлен. Все готово, в принципе, к установке ГБЦ. Сейчас поверхность обезжирим и все. То есть, все чистенько, все новенько у нас тут стоит. Далее, теперь вопрос с головкой. Я не знаю, как назвать тех людей, которые занимались ремонтом данного автомобиля. Ну, как бы... Слов не подобрать, просто не подобрать. Распредвалы пришлось поменять, то есть выработка у них 2,5 десятки. Это не просто много, это до хрена. Напылять, естественно, смысла нет, это дорого, и как бы само качество напыления нас не устраивает. Поэтому нашли бэушные распредвалы хорошие, то есть практически без выработки. Там 3-4 сотки есть, но это немного, то есть поджали. Естественно, бугеля вернули, как должны стоять E1, E2, E3, E4. Это выпуск у нас А1, А2, А3, А4. Это впуск. Обязательно, потому что как люди собирали, я не пойму вообще, что там происходило у них в головах. Далее, клапана. Клиент сказал сразу, говорит, клапана там что-то доработали, типа идеально сделали зазоры, все везде доработано. Так, ну-ка давай, сфокусируйся, родной. Вот, сфокусировался, да? Вот это называется доработка. Это, я не знаю, как это назвать, степень, что за доработки, уровень бог, наверное. Мало того, что поточили, так они еще криво сточили его. Ну, все клапана так, то есть. Здесь вот отчетливо видно, да, что криво это все дело. Сточили криво, далее, естественно, эта кривизна набила по стаканам. Разбила пятаки у стаканов. Пришлось некоторые стаканы заменить. Клапана, естественно, вот эту вот хрень выкинуть. Кстати, выжимной тоже поставили новый, так как картина поевшая, и здесь вот следы остались от той картины, поэтому выжимной тоже стоит новый. Клапана, естественно, вот это вот чудо будем выкидывать с этими распредвалами, чудо выкидывать. То есть по головке сейчас вопросов никаких нет. Клапана стоят нормальные, зазоры везде выверены, стаканы стоят нормальные, распредвалы стоят нормальные, потери давления не будет. Это самое главное, чтобы не загоралась ошибка вот по этой вот вещи, по муфте ОВТ. В общем, восстановили это чудо. Мотор, конечно, нам крови попил очень много. Кто они? Шатуны, болты бугельные, распредвалы, клапана, стаканы. И вот это все за собой тянет. Уже, честно, нервов не хватало вот это все делать. После чуда ремонтников. Ну, благо, все сделано. Сейчас будем устанавливать это все дело на автомобиль. Прошить надо будет на Евро-2, так как тут удалили катализатор, поставили обманку. Естественно, эти ошибки загораются. Будем прошивать еще под Евро-2. В общем, оживлять данный агрегат после чуда ремонтников. Ну, приступаем к установке головки. Так, ну что, протянули ГБЦ, установили распредвалы, установили ГРМ. Напоминаю, башмаки, натяжитель старый, а сама цепь новая, так как та цепь была... Сейчас покажем ее. Вот она у нас, родная цепочечка. Вроде новая, да? Но ни одного клейма вообще нигде нет. А она, натяжитель практически до конца вышедший, то есть она вытянулась. А вытянулась это очень короткий срок. Поэтому сейчас стоит у нас, естественно, оригинальная новая цепь. Дабы вот этого избежать, поскольку цепи, как здесь она была, это болезнь, скажем так, проскакивала дважды у клиента цепь. Поставили ему вот эту цепь, и она опять у него вытянулась. То есть это подделка явно. По натяжителям успокоительных вопросов нет, то есть все клеймо все присутствует. А вот по цепи, да, вопросы были, поэтому поставили новый. Естественно, натяжитель практически не вышел. Все хорошо. Сейчас ставим переднюю крышку. Естественно, два новых колечка, потому что, как вы помните, здесь было все измазано герметиком. Все эти кольца испохабленные, скажем так, были изрезанные. Будем ставить новые кольца. Новый с передней сальник коренной. Но сначала ставится крышка, а потом сальник, дабы сам сальник не залупить об этот коленвал, скажем так. Можно повредить, то есть, когда одеваете крышку. Поэтому лучше ставить его потом, после того, как стоит крышка.
Так, ну, в принципе, осталось не так уж и много. Тут уже практически все собрано. Осталось передняя, клапанная крышка, и тут навесное накинуть. Это, скажем так, очень мало времени потребуется. Работаем дальше, собираем. Так, ну что, запустили автомобиль, забыли показать первый запуск. Ну, ничего страшного, как бы тут ничего нового нет, прокачивать здесь ничего не надо. Здесь гамма-мотор, легко и просто все это делается. Так, по итогу что имеем? Работает ровно, никаких шумов, бряков, стуков, ничего нет. Послушайте. Мотор идеально работает, ни муфты, ничего не брякает. Сейчас прогреваем, наливаем, заливаем антифриз. В данном моторе антифриз сначала заливается через верхний патрубок, литра 3, потом одевается патрубок, и потом уже остатки заливаются в радиатор, чтобы не было воздушной пробки. Иначе прокачивать вы его замучаетесь, так как заливная горловина находится далеко от верхнего патрубка. Образуется воздушная пробка, поэтому надо делать так. Так, далее, что хотела сказать, не надо отдавать автомобили ремонтникам, горе-ремонтникам, которых вы не знаете, иначе могут сделать, как в данном случае, то есть головку просто-напросто угробили, клапана угробили, распредвалы угробили. Как они катализатор вырезали, так это вообще отдельная песня, то есть снизу вообще квадратик вот такой вот вырезали, отверточкой, говорят, выколупали его, даже не продавали ничего, так и отправили клиента, естественно, там остатки 100% попали и в мотор. Продувать надо обязательно все это дело. Нет, они прямо на месте там аккуратненько все это дело вырезали. И так все идет, как говорится. Ну, дело ихнее, конечно. Не нужно, еще раз говорю, отдавать таким ремонтникам автомобили. Но делаю дело, как здесь. То есть распредвалы угробили, пришлось покупать бэушные. То есть все эти постели опять восстанавливать. Это мороки, в общем, очень много было с данным мотором. Так, заливайте масло 5.30, мы не советуем 5.40, 5.50, то есть как положено 5.30, и проблем не будет. Практически все таксисты у нас в Тюмени, у кого автопарки Hyundai и Kia, заливают вообще 5.20 даже масла и ездят круглый год, жара, не жара, холод, не холод, без разницы, 5.20. По 500 тысяч ездят, проблем не знает, ни расхода масла, ни задиров, ничего у них нет, они вообще с моторами не мучаются. И потом продают автомобили как бы... На масле 5.20, прошу заметить, никаких 5.30, 5.40, 5.50 они вообще не льют. То есть все их машины, там, Сонаты, Оптимы ездят на 5.20 на экстировском масле. Ну, сейчас они уходят с экстира, потому что экстир сам по себе дорожает, а как бы все же там экономика превыше всего, поэтому ищут варианты другие. Но раньше ездили на экстире и меняли раз в 15 тысяч. Ну там газ, то есть масло не так сильно стареет, но меняли раз в 15 тысяч, 5-20 масла, и по 500 тысяч моторы ходили без проблем. И потом автомобили продавали и дальше ездили. Как бы тут, конечно, делать выводы все вам, что заливать вам и какое масло заливать вам. Прогревайте автомобили. Зимой масло менять не надо, ездить по 7 тысяч, даже по 5 было бы вообще идеально. Прогревы. Вот этот осадок от бензина падает, все в моторе, естественно, масло чернеет, теряет свои свойства, поэтому меняйте почаще его, все будет хорошо. Не надо лить густые масла и плохой бензин кольца будут отсываться гораздо быстрее, чем на жидком масле и хорошем бензине. То есть бензин тоже очень сильно влияет. Детонацию можете словить на раз, то есть и здравствуйте заново задиры. Или после осадка плохого бензина то же самое кольца залегает. Следите за радиаторами, чтобы они не были забиты вообще. То есть раз в год хотя бы посматривайте, не говорю, не надо их мыть каждый год. Посматривайте, подзабиты, вымойте, ничего страшного, не сильно дорого, но вы облегчите жизнь мотору. Он не будет теплонагружен постоянно, в критических температурах для данного мотора работать как бы, и все у вас будет хорошо. Не надо экономить на ТО, на обслуживание автомобиля, чтобы моторы ходили. Так, в принципе, все. Показали, рассказали, восстановили этот убитый мотор, как могли, то есть будет ездить. На этом, наверное, будем заканчивать серию. Пробег увидели на одометре. Ремонт вышел 90, я так понимаю, 95 тысяч. Так, сейчас будем за косаря делать, там уже точно будет. Так как шатуны меняли, распредвалы, то есть это все не дешево, плюс корзина с выжимным. Ну вот так, в принципе, все. Ну и плюс прошивка, да, естественно, Евро-2 по-человечески сделать, чтобы не было никаких ошибок больше. Ну а так, в принципе, все. На этом, наверное, заканчиваем серию. До новых встреч, до свидания.